До річниці визволення Новограда Волинського від німецько-фашистських загарбників і ще досить довго. Офіційна дата цієї події 3 січня 1944 року. З тих, хто безпосередньо брав участь у боях за Новоград, серед живих залишився лише один він Іван Федорович Нечаєв. Невдовзі йому виповнюється 91 рік. Сивочолий ветеран докладає значні зусилля, аби зберегти усі спогади, які він має про страшні події війни, і передати їх молодому поколінню. Тому намагається відвідувати Новоград Волинський на кор. Ожну річницю його визволення. Та як не прикро, це період канікул, тому школярів зібрати досить складно. Цього тижня він вирішив взяти, так би мовити, бика за роги і провів ряд зустрічей зі шкільною і студентською молоддю. Зустрівся з представниками майже всіх шкіл, окрім 10-ї і 8-ї. У гімназії провів зустрічі аж двічі. Також відвідав медколедж і промислово-економічний технікум з учнями третьої школи. Зустрівся у краєзнавчому музеї у середу. Бої за освобождення Новоград-Волинська челісь. Почали... с 20 числа декабря месяца. После упорных боев, когда было сломлено сопротивление немцев в районе поселка городского типа Чеповича, Юзовка и Станция Чеповича, корпус получил задачу ускоренным маршем совершить боевые действия и на Новый год освободить город Новоград-Волынск. Задача эта была выполнена. Корпус за 10 дней с боями прошел 150 километров, а в общей сложности, маневрируя, обходя сопротивление противника, прошел 450 километров. И уже 31 декабря 1943 года части корпуса, а именно передовой об, отряд капитана Чередниченко, 111-я танковая бригада, вышла в село Чижовка в район моста. Задача состояла, чтобы сходу форсировать э, реку Случ, но немцы успели подорвать мост. Когда мост был разрушен, военные получили наказ. Начиная с 20.00, 31 декабря и до 2 часов 1 декабря навести две переправы. Одну в районе села Чижовка, вторую в районе Могильня. Перед этим, как наводить мосты, 20-я мотострелковая бригада на подручных средствах переправилась на противоположный берег и захватила подздарм, очистив его от немцев, чтобы предоставила возможность саперам сооружать понтонные мосты. К четырем часам основные средства корпуса, это артиллерия, танки, мотострелковые части, переправились и знали, заняли исходные рубежи для атаки согласно боевого приказа, отданного командиром корпуса. Здесь нужно подчеркнуть одну деталь, что танковые части двигались в направлении новоград воленска имея под собой колеса, а три стрелковые дивизии двигались пешком, и поэтому к первому числу они не успели, и поэтому у нас не доставало в корпусе автоматчиков и пехотинцев. Но тем не менее, командир корпуса принял силу своих возможностей немцев теснить. 1 числа части корпуса ворвались на окраину города, заняли жилые дома и начали очищение города. От немецко-фашистских захватчиков. Немцу здесь находилась довольно значительная группировка. Четыре пехотных полка, один артиллерийский полк и 50 танков. Для районного центра эта группировка большая. Я сразу скажу почему. Здесь находились... Большие склады немецко-фашистской заходы, были заняты большие трофеи, горюче смазочных материалов и продовольственные склады. Они не ожидали, что так быстро после Чаповичей русские окажутся в Новоград. И не только великая численность ворога усложняла задание из взяття миста. На додаток, командование приняло несподіване решение щодо використання артилерії при штурмі Новограда. Насколько я помню за всю войну, единственное были особые указання по освобождению города новоград Валенська И состояли они в том, чтобы не вести артиллерийскую подготовку по жилым массивам города, а дать охламляющий удар на расстоянии вокруг города артиллерийский дать сигнал, что советские войска готовы к штурму города и применять танковый огонь и артиллерийский огонь только по отдельным узлам сопротивления, где немцы удерживали и другим образом нельзя было сделать. Что значит удалить по городу артиллерийскую подготовку, когда весь город состоит? практически из деревянного жилья. Это значит сжечь город, и в нем должны погибнуть люди. Особых разрушений не было, но война без разрушений не бывает, как и все с войны живыми не приходят, и все не погибают на войне. 2 числа в середине дня прибыли стрелковые дивизии. Совместно со стрелковыми дивизиями и команд... командованием корпуса составили общий план Очищение города от немецко-фашистских захватчиков. И в 9.33 января 1944 города, года город был полностью очищен от немецко-фашистских захватчиков. Допомог отвоевать место и вдалый тактичный хит. Они ждали нас с востока, а мы как раз организовали наступление с запада, юго-запада и северо-запада. Поэтому все свои оборонительные планы... Свои сооружения, которые были направлены на восток, им пришлось переоборудовать или перенацеливать. У ці дни Ивану Нечаеву было немного больше 20 лет, но он помнит все. Не молча это учора. Погода была снег 5-6 сантиметров и температура 3-4 градуса. Погода очень благоприятствования, мерзость не приходилось не только от погоды, но и от тех мероприятий, которые проводились. Я был в то время командиром взвода зенитно артиллерийской батареи в селе Чижовка, и наша батарея, мой взвод – и орудия сбили здесь самолет фок и вульф 190 -го. расчет за всю войну сбил 8 самолетов и не потерял ни одного человека убитым и раненым расчет был многонациональный 4 национальности еврей якут один А половина і українців. Але війна, якою б вона не була, це страх у першу чергу. Але моральний дух, розповідає ветеран, вже після завершення оборони Сталінграду і курської дуги, був на підйомі, адже усе близилось до перемоги. Кожен день переживали 1418 днів і ночей поки йшла війна. Кожен стрімився вложити свій вклад в спільну перемогу. Кожен вважав, що якщо не я, то хто другий довжен. Ну, давайте надеяться на каждого, кто-то нам придет. Поэтому все болели тем, что как можно быстрее закончить. Был высокий моральный дух, начиная вот уже, когда мы взяли Киев после Курской дуги. Гармошки возили с собой, кто мандолину любитель. И только перерыв, песни, танцы, это, это поднимало моральный дух. Я должен еще сказать, очень хорошо работала информационная Работа политработников. Мы в любое время, по радио, посыльные нам приходили, где, на каком фронте, что мы взяли, что освобождено, это поднимало дух. И солдаты, когда уже закончилось, я вот как сейчас помню, Мещеряков, которому 50 лет, он говорит: а чего мы не идем до Гибалтара уже? Потому что потери не несем, успехи есть, и всем! сердце радуется. Вот с таким хорошим настроением мы заканчивали. Войну. Загалом прошел Иван Федорович Нечаев от Сталинграда и аж до Берлина. И в своем послужном списке имеет ряд боевых наград. У меня 8 боевых наград. Два ордена Отечественной войны первой степени, орден Отечественной войны второй степени, два ордена Красной Дени, Звезды. Богдана Хмельницького третій степені, медалі за бойові заслуги за отвагу, і польське медаль, Я освобожав Польшу за храбрості вивучку. І далі ювілейні і прочі за Берліна, Праги, я учасник взяття Берліна. От коротеньку інформації, яку доносить молодому поколінню Іван Нечаєв. І саме завдяки цим людям, поки вони живі, події минулого, не вдасться спотворити нашим сучасникам. Це очевидці перше джерело історії.